Добрый день! Представляем вашему вниманию печь ВКЛ М3 с автоматической системой управления заслонками, с боковыми стеклами. Основное преимущество данных печей – порошковое покрытие, которое запекается в печи, вследствие нет запаха при первой протопке. Также верхнее и заднее подключение дымохода. Стекло Robox немецкое. Ручка, которая не нагревается за счет конвекции внутри ручки. Внизу попадает воздух холодный, охлаждает, сверху выходит. Также имеется у дверки автоматическая система закрывания. Сама дверка выполнена из толстостенной стали до 4,5 см толщиной. Внутри датский вермикулит, колосник, зольный ящик для удобства изъятия пепла из печи, система закрывания, регулировка автоматики, разные режимы больше-меньше, бокс для хранения разных аксессуаров. Он не нагревается.